Ну что, ребята, смотрите, нашли мы все. Значит, вот 6-й цилиндр, который у нас угроханный был. Вот маслосъемные, компрессионные, живые. А среднее кольцо, вот видите, что с ним случилось? Маслосъемное живое, компрессионное живое. А это вот легло, блядь, и сразу, либо некачественно оно сразу чик легло, и либо гильза потянутая, что тоже очень может быть. Кто может гарантировать за эти гильзы? Они, блядь, новые идут с трещинами. Я не раз попадал, берешь ее новую, она трещина. Это не трещина. Вот стоит форсунка. Все на месте. Форсунку я проверяю, надеваю шланчик и продую на эти. Ну, всегда я так делаю, продую. Ну, в общем, нашли мы причину. И, с одной стороны, мне легче, как бы я свою вину-то, как моториста, я точно не чувствую, ее нету здесь. Ну, а то, что нас что-то подвело, Вопрос теперь в другом. Я же не ехал сюда оправки, у меня нет ни одной оправки. Как мы будем, блядь, собирать-то? И как гильзу вытаскивать? Я это не брал и не собирался капиталить мотор. Хуй знает, надо ехать за ними. А мы ничего иначе не сделаем. Можно даже не дергаться.